Патогенез, связанного с диабетом атеросклероза, включает несколько основных механизмов. Первый из них относится к метаболическим факторам, включающим дископидемию, гипертензию, повышенный уровень свободных жирных кислот, гипергликемию от инсулиновой резистентности с инсулиновой недостаточностью. Все они, в числе прочих факторов, влияют на патогенез атеросклероза. Гипергликемия сама по себе повышает окислительный стресс и инвестирование. Выброс свободных радикалов повышает пероксидацию липидов и липопротеинов что способствует формированию пенисных клеток на стенках артерий. Инсулиновая резистентность играет роль в дисфункции эндотелия, способствуя потере оксиазота, азота, что является важным предшественником атеросклероза. Диабет способствует агрегации тромбоцитов, что является следствием повышенного предварительного ответа и повышает выработку факторов роста, а также стимулирует размножение и миграцию клеток гладкой мускулатуры. И то, и другое связано с тромбозом. Диабет считается предтромбозным состоянием, которое может привести к дисбалансу в атеросклеротических поражениях и вызвать нестабильность бляшек. Диабета, обусловленный атеросклероз, повышает риск сердечно-сосудистых заболеваний, включая инфаркт миокарда.